Впервые на родине моей мамы Ирины Михайловны Максимовой, в Байгу, а затем и в родной Аласкус, Чарбыт, меня привезли в конце 90-х годов. И вот, гладя стены старого дома, я представляла себе, как жила здесь семья Максимовых. Мой дедушка Михаил Ильич Максимов, я его не видела. Он умер в 1942 году, за 3 года до моего рождения, прожив 68 лет. А вот бабушку Февронию Семеновну я очень хорошо помню, она жила с нами. В девичестве она Попова. И вот юбилей дал право обнародовать данные о родстве Ирины Михайловны Максимовой с Платоном Алексеевичем Аюнским. Ее дедушка Семен Якимович Попов был двоюродным братом матери Платона Алексеевича Аюнского, дядьки. Над головой бабушки стоит старший сын Афанасий. Вот стоящего в центре человека я не знаю, а вот около отца в шапке стоит второй сын, Максимов Николай. Я хорошо помню дядю Колю. Около бабушки стоит ее правая рука, старшая дочь Ирина. А в центре Мурунбюте, младшая Наташа. Увидев в центре маминого ласа там торт, поросший высокими деревьями, я вдруг вспомнила о таинственном случае в лесу, который с мамой случился в детстве. Вот она рассказывала, что однажды они были с 2 братьями своими в лесу ночью, и вдруг сверху они услышали какой-то шум голосов с одним из братьев. Как будто гул большого собрания откуда-то несется. И она поняла, что это обряд Юркюретите. И она угадала, что это обряд обхода кут души умершего тех мест, где тот бывал при жизни. Юркюретите. Если он умер не своей смертью, совершив грех самоубийства, то эту душу кут носят юрь, такие же неупокоенные души грешников, которые заставляют везде, где он бывал, собирать волосы и обрезки ногтей. Ведь их надо было собирать в течение жизни, чтобы затем класть в гроб. Ирина и один из братьев замерли, пытаясь услышать, говорят, можно услышать в будущем, вот предсказание какое-то. Но второй брат все время спрашивал: то есть, а ты, что вы слышите? И толпа голосов пролетела мимо. Так они и не узнали о своем будущем, что скоро семья переедет в город, и будут они жить в домике около соляной лавки, напротив соляной лавки. Я вот помню заснеженный, даже с туманом, зимний такой вот двор, полностью запруженный санями, лошадьми. Видимо, их земляки останавливались у них, потому что вот от Преображенской церкви совсем рядом был зеленый рынок. И не услышали они о ее необыкновенной судьбе, ведь ей предстояло сначала стать балериной, затем неподражаемой актрисой драматического театра, а затем волей судьбы она вернется в родной Татинский Улус и станет режиссером и основоположницей первого в республике Татинского народного театра. Школьница-пионерка Ирина, не без совета старших братьев, работавших театральными художниками в Сахатеатре, она поступила в балетную студию. То есть ее взлет на сценические подмостки начался с балета. После школы Ирина по конкурсу прошла в драматическую труппу и играла небольшие роли. И вот этот период с 1936 по 1941 год можно назвать стажерски-ученическим. И вот в ноябре военного 1941 года сократили всех жен актрис, а она была уже замужем за моим отцом Петром Михайловичем Решетниковым. Ирина осмелилась подойти к балетмейстеру Каренину и с просьбой принять ее, ссылаясь на посещение балетного класса школьницей. И вот все суровые и голодные годы Великой Отечественной войны она начинала свой день с тренинга у балетного станка рядом с Ксенией Посельской,
Марией Жарницкой и другими основоположниками якутского балета. И вживание вот в образы и испанского танца, поставленного в годы войны балетмейстером Карениным в исполнении солистов балета Ирины Максимовой и Иннокентия Христофорова, и сольного восточного танца, конечно, повлияли затем на технику перевоплощения, когда она работала уже в драматическом театре. Во время юбилея 60-летия Саха-театра, когда на сцену поочередно группами выходили разные выпуски Московского Щепкинского училища, говорят, на репетиции она, Ирина Михайловна, остроумно заметила: «Оттон береген беги тахсырпыт, халлан юряхтяхтара». И вот сейчас вы видите на фотографии вот этот выпуск Ирину Максимову и Гаврила Гавриловича Колесова. Вот кроме них в этой группе небесных выпускников вышли бы, если бы дожили, и Дмитрий Ходулов, и Петр Решетников, и все талантливые первое поколение любимых якутских актеров-самородков. Что касается Максимовой, то практика на сцене с 1932 года, 7 лет работы в балетной труппе являются настоящей профессиональной школой, замечательными педагогами, балетмейстерами. Повезло ей и с режиссерами Саха-театра. С сезоном Великой Победы 1945-46 годов связано рождение на якутской сцене выдающейся актрисы Ирины Максимовой в роли Нюргугун в лирической драме Тимофея Сметанина «Лоокут и Нюргугун». Особое значение в судьбе Ирины Михайловны этой роли в том, что после премьеры 19 апреля 1946 года она проснулась звездой. Сегодня спектакль «Лоокут и Нюргусун». Энлин саттылам. Энлин саттыбын ехаттакыбын. Мостасынан мубукурмайды. Күстасынан топбекане. Жебилин чепчадым. Жоннун мислок толтохнен толурум. Юрүнү билдер тиле тахнен билдерим. Битерин сасматын сенин сопет болдум. Жебилала сүрас сүрген нанымын нисилбат. Таптаба кина аттанданы. Это старинная повесть о верности, о любви, которая побеждает все препятствия, все преграды. Yavrum, sizlerin fıskıtçısım, sizlerin rafabbu. İşte böyle rakkaya. Поэт-фронтовик Тимофей Сметанин создал из народной легенды, опубликованной писателем Монастыровым, потрясающую романтическую драму. Постановке предшествовала серьезная и скрупулезная работа автора с режиссером, в результате чего в стихотворную пьесу были внесены существенные изменения. Такой подход к исходному материалу был характерен для творчества одаренного режиссера Николая Иннокентьевича Слепцова, одному из лучших студентов ВГИКа, то есть Института кинематографии. Девушка, сидящая как птичка в развилке двух берез. Это же подача действия крупным планом, как в кино. Это режиссура направления взгляда зрителя. Ириной Максимовой создан идеальный образ национальной внешней и внутренней красоты. Образ Нюргугун у Максимовой имел свою целеустремленную логику. Вот перед нами поначалу застенчивая, молодая, красивая девушка, но созерцательность образа взрывалась изнутрастностью настоящей героини драмы. И вот наступает монолог Нюргугун, этот
абсолютно необходимый момент, который прорывал сдерживаемую оболочку. Девичье признание в любви производило ошеломляющее впечатление, сродни даже, вот можно сказать, необычному поступку, письму вот пушкинской Татьяны. Я прекрасно помню 1961 год, когда я со своей подругой из Центральной музыкальной школы шла в Кремлевский театр, тогда еще Дворца съездов не было, и волновалась за уровень самодеятельного спектакля. И вот вошла в зал этого императорского, так сказать, театра в прошлом и видела, очень много якутских студентов было. Я же фактически вот первые годы в Москве увидела родные лица. И очень много киноактеров, ну, видимо, и артистов театральных, ну, которые играли в кино. Там был и вот Павел Кадочников, Нонна Мордюкова, вот Раневскую видела, Веру Морецкую. То есть вся элита театральная была на этом показе лучших спектаклей первого всероссийского смотра. И я, конечно, очень волновалась за языковой барьер. И как же я гордилась, когда зал разразился аплодисментами после пылкого монолога любовного признания Нюргугун, который Максимова начала, смущенно чертя по земле, вот носком ноги какие-то фигуры, треугольнички, кружки. Но энергетические силы были так распределены, что после полного откровения, выраженного всеми нюансами голоса, мимики, от впечатления открывающегося человеческого сердца, были ошарашены не только робкий Локвуд, но и весь зал. Протест якутской девушки в то патриархальное время был, конечно, невозможен. Сюжетная линия обретает сакральную окраску. И вот смерть, мнимая смерть Нюргугун, это и глубокий обморок, и летаргический сон, но все кончается хорошо. В 1952 году она сыграла главную роль актрисы Негиной в комедии Островского «Таланты и поклонники». По этому любительскому снимку Негиной и Максимовой можно почувствовать озаренность успехом актрисы и персонажа, и исполнительницы. Можно поверить в особую одаренность вот этой актрисы из пьесы. Эта актриса отличалась искренностью, эмоциональностью, и зрители рады были все руки себе отхлопать, вызывая вот Негину Александру Николаевну на сцену до 10 раз. За короткое время Ириной Максимовой были созданы неповторимые по красоте, изяществу, тонкости чувств и глубоких переживаний самые разнообразные роли. А также вот Ольга Спешнева в пьесе «Первые искры» Мальковой, Ираиды Клеориной, о первом якутском революционере Урсике, казненному за прилюдно данную пощечину иркутскому генерал-губернатору. В спектакле «Долгожитель ревизор» Гоголя Ирина Михайловна запомнилась в роли дочери городничего Марии Антонны. Вы видите фотографию финальной сцены из сатирической комедии Минко «Не называя фамилий», где дочь крупного советского чиновника с претенциозным именем Поэма была исполнена Максимовой. Парни-студенты, говорят, были готовы проучить эту циничную до противности поэму, но вовремя вспомнили, что эта же актриса вот недавно, позавчера, играла Нюргугун. Поэма была второй комедийной ролью после Марии Антонны из «Ревизора». В этих не самых главных ролях актриса успешно освоила качественно иные, гротесковые образы глупеньких, расчетливых девиц. Изящно передвигалась на гетто-скамеечках коварная японка из «Золотого ручья» Николая Якутского-Золотарева. Образ Тони Тумановой из инсценировки романа Николая Островского «Как закалялась сталь» был настолько очарователен, что было понятно, почему в нее был влюблен этот босяк-революционер Павка Корчагин. Настолько был убедителен этот чистый и возвышенный образ девушки-дворянки, не знавшей земных забот, жизнь которой была разрушена революцией. И вот особое слово мне хочется сказать о зрителях вот той дотелевизионной эры. Вот сейчас меломаны вот идут в оперу, уже зная
музыку, зная, как эти арии поют другие исполнители. И точно так же якутские театралы шли вот в якутский театр, уже зная спектакль. Даже вот, несмотря на степень образованности, каждый посещал спектакли по нескольку раз. То есть они хотели получить вот от актерской импровизации, вот этих всех нюансов исполнительских, особое эстетическое наслаждение. Тем более, что начинали ставиться пьесы западных классиков. То есть перед зрителями возникали другие эпохи. И вот в послевоенной советской действительности все эти декорации, иные эпохи, они поражали воображение зрителей. То есть зрители как бы вовлекались в иные пространства и время даже. И проводниками вот этой театральной машины времени были их любимые актеры. Перед зрителями трагедии Шиллера «Коварство и любовь» предстали два социальных полюса. С одной стороны, любящие друг друга дочь учителя музыки Луиза Миллер, Ирина Максимова, и сын президента Фердинанд, блестящий красавец Николай Харитонов. С другой стороны, им противостоят великосветское общество. И прежде всего отец Фердинанда, президент фон Вальтер, в исполнении Романа Никифорова, который никогда не допустит брак аристократа с мещанкой. Против любви этих двоих объединилось все зло в лице света. Вот обратите внимание на сделанный гениальным художником Георгием Михайловичем Туралысовым из простых материалов помпезный кабинет во дворце президента, контрастирующий со скромным уютным флигелем учителя музыки Бюргера Миллера. Посмотрите, какой костюм у Луизы. Наверное, в послевоенные годы нелегко было создать такую красоту. Исторически точны костюмы Фердинанда и других персонажей. В Якутском театре это был период художника Георгия Туралысова, выпускника Вхутымаса, видевшего в Москве спектакли Станиславского, Мейерхольда, Таирова, энциклопедически образованного, который и сам ставил спектакли как режиссер. Посмотрите, столик Луизы дает возможность подать действие крупным планом. Здесь она пишет под диктовку секретаря президента Вурма письмо к вымышленному возлюбленному, чтобы вызволить отца из тюрьмы, мать из работного дома. И когда Фердинанд показывает ей это письмо, она выполняет данное обещание ранее. Она не отрицает, что оно написано ею, ее рукой. Фердинанд незаметно добавляет яд в лимонад, пьет сам и дает страшное зелье Луизе. И вот, узнав о предстоящей смерти, Луиза сознается, что писал это по приказу президента, чтобы спасти родителей, и умирает. И Фердинанд умирает перед смертью, простив отца. В пьесе есть интересные побочные линии. Тогда еще не было мексиканских сериалов. Это была первая встреча якутского зрителя с гнусным коварством, клеветой. Можно только представить, что творилось в душах зрителей этой драмы, на глазах превращающейся в трагедию. За всеочищающим чувством катарсиса шли зрители еще и еще раз на спектакль, поражавшим ощущением стихии, непредсказуемости жизни, когда при всем знании содержания остается надежда, а вдруг в этот раз все кончится иначе. Таков был создаваемый артистами эффект импровизированного развития действия. Посмотрите, какой костюм, прическа, грим у Дездемоны. Я помню, как меня тогда, в 1956 году, поразила ковровая венецианская скатерть в гостиной Отелло. Дуэт Дмитрия Ходулова и Ирины Максимовой был символом любовной пары якутского театра 50-х годов. Ансамблевое единство было обусловлено подлинно совместным творчеством равных талантов. Для трагического, для Ирины Михайловны Максимовой 1956 года «Отелло» не был еще спектаклем одного актера, когда все окружающие как бы уходили в тень.
Вы знаете, трудность классических ролей в театре, да и в классической музыке состоит в том, что ты как бы вступаешь в незримое соревнование со всеми, кто будет играть или уже сыграл вот эту роль, эту пьесу. И вот этот момент соревнования наступил и для нашего спектакля «Отелло» в Якутском театре. Сразу после премьеры в кинотеатрах стали показывать фильм «Отелло» Сергея Бондарчука, который позже был номинирован даже на «Оскара». Я вот помню, что 3 раза я смотрела этот фильм в разных кинотеатрах, в Заложном, там, в Лене, в Центральном. И вот и мы все как бы вслушивались и всматривались в эпизоды различные. И вот решали, у наших-то этот эпизод не хуже, некоторых, а наших-то лучше. И вот после того, как все выходят из кинотеатра, я шла и вслушивалась с волнением в мнение зрителей, высказываемых ими, друг с другом идут, люди разговаривают. И вот это слова «у наших-то лучше» радовали меня беспредельно. И особенно всех раздражала холодноватая красавица Дездемона в исполнении Ирины Скопцевой. Конечно же, мы ее очень уважаем, эту замечательную, выдающуюся актрису, но совсем сравнительно недавно она сама на телевидении вот рассказывала о том, что Дездемона была ее первой ролью, и она глубоко не удовлетворена ею. И поэтому, может быть, не случайно, что вот эта индифферентная какая-то вот кинокрасавица, вот соревнование с ней, выиграла тогда в глазах якутских зрителей Ирина Максимова. Немало беззащитных красавиц создано Ириной Михайловной Максимовой на якутской сцене. И голос, и весь расклад артистического темперамента, внутренний эмоциональный настрой превращали роли беззащитных красавиц при всем их непротивленчестве, формальном отсутствии героизма, героических поступков в настоящих героинь. Главные роли Ирины Максимовой 1946-1956 годов были воплощением молодости, трепетной, порывистой. Напомнив о ее последней роли молодой хохотуни Кюндюк-Люк в «Нара» Гоголева, что один из секретов Ирины Михайловны Максимовой состоял в том, что она умела играть молодость, передавать энергию, стремительность, легкость. Она не раскрывала образ, а просто жила им, возвышая зрителя ощущением соприкосновения безграничной красотой и благородством человеческой души. В 1951 году эта фотография смотрела на всех с листовок предвыборной кампании в Верховный Совет Якутской автономной ССР. Ирина Михайловна Максимова была избрана депутатом Верховного Совета на срок с 1951 по 1954 годы. И более того, стала членом Президиума Верховного Совета Якутской ССР. Вы увидите сейчас редчайшие снимки кинохроники того времени. В роли Ньюргусун выступала заслуженная артистка республики Ирина Михайловна Максимова. Она не только актриса, но и активный общественный деятель. Депутат Верховного Совета Республики, она участвует в решении государственных дел. Рядом с ней мы видим уже знакомую нам работницу Федосию Шерстову. Председатель Президиума Верховного Совета. Этого взлета не могли, конечно, простить и завистники, воплотившими в 1956 году свою мечту изгнания ее из театра, из Коммунистической партии Советского Союза, лишив всех почетных званий. Вообще вот в дни юбилеев Татинского народного театра не сразу вспоминается вот в 45-летие, 50-летие, 55-летие, вот как сейчас, каким образом, как появилась в Тате звезда вот такого масштаба, как Ирина Михайловна Максимова. Судьбе было угодно сначала не изринуть ее с театрального Олимпа, затем бросить ее для зализывания душевных ран с любимым человеком на берег океана в село Кюсюр,
за тем, чтобы в 1959 году в Министерстве культуры появился человек, который вспомнил их имена после получения циркуляра из Министерства культуры РСФСР о необходимости реализации нового социального эксперимента. Пришли 2 вакантных места для того, чтобы создать первый в республике народный театр. Неважно где, но они появились, и вот поэтому этот театр был создан именно в Татте. И вообще жизнь показывает, что настоящего человека испытания и трудности делают только лучше и чище, потому что из грязи сталь не закалишь. И очень символично, что именно Нюргугун довезла до Кремля весь коллектив. Этот подснежник, пробивший мерзлую землю, это знак весны, за которым следует многоцветие. В заключение посмотрите найденные нами в архиве Государственного хранилища кино, фотодокументов Республики Саха-Якутия фрагмент фильма «Весна Якутии» Иркутской студии кинохроники 1962 года. Я люблю эту пору весеннего разлива, неудержимого буйства и прозрачной красоты. И первые весенние цветы. У нас их называют Нюргусун, подснежник. Они всегда мне напоминают трогательную историю девушки, имя которой тоже Нюргусун, подснежник. Это давняя легенда наших якутских Ромео и Джульетти. Большой колым дает князец Сарбеке отцу девушки, и тот продает свою дочь за связку дорогих звериных шкурок. Женой богатого дурака должна стать Нюргусун. А девушка любит бедного охотника Лоокута. Она еще не знает о грозящей им беде. Ну, как во всяком народном сказании, все кончается хорошо. Я же говорил, что все закончится хорошо. А на этот раз и того лучше. Спектакль Народного театра из далекого Таттинского района был показан не где-нибудь, а на сцене Кремлевского театра. Сердечно приняли москвичи артистов из далекого северного села Итык-Кёль. Таттинскому народному театру Якутии присужден почетный диплом.